Ну і сьогодні поговоримо із представником компанії, яка теж потрапила в цей список. І от е, це дивина була для представників самої компанії. Тепер вони нам розкажуть, що далі робитимуть. Андрій Урядов, генеральний директор компанії-оператора державних лотерей МСЛ, є гостем нашої студії. Вітаю вас, пане Андрію. Добрий вечір. Чому так сталося? Власне, ваші подальші дії і що ці санкції тепер не дають можливості вам робити. Почему случилось? Мы искренне надеемся, что это была ошибка, потому что компания MSL, кстати говоря, аббревиатура, аббревиатура Молод Спорт Лото существует с 1970 года. Это наша компания правоприемница а, Спорт Лото еще с союзного. А, на сегодняшний день компания мы считаем, не имеет ни одной причины, по которой она могла бы попасть в этот список. Нам совершенно непонятно, почему там оказалась компания. По результатам, например, 2014 года, наша компания была плательщиком номер один в Украине. Не просто среди лотерейных операторов вдумайтесь, а среди всех юридических лиц Украины компания была плательщиком номер один военного сбора и компания номер один плательщик военного сбора попадает в санкционный список. Это нонсенс. Мы удивлены, озабочены этим фактом. Сегодня мы обратились с письмом к президенту Украины и к секретарю Совета национальной безопасности и обороны с тем, что это, чтобы это недоразумение устранили. В стране мы все знаем, что происходит, и в таких экономических и политических условиях поступления от э, организации проведения лотерей э, далеко не лишние. Что касается поступлений, в 2013 году в бюджет наша компания заплатила 300 миллионов гривен, в 2014 году 240 миллионов гривен. И сейчас мы находимся на распутье и надеемся, что э, это недоразумение будет в ближайшее время устранено. У меня вот такое банальное пытание выникает. А ну, не хочу никого извинувачить, сейчас это просто моя здогадка, а не можно таким чином, записывая ту или иную компанию до санкционного списка, скажем, прибирать конкурентов? Вы знаете, есть такая вероятность, потому что атаки на нашу компанию начались еще с августа прошлого года, с заявления тогда министра финансов господина Шлапака, о якобы русском следе. С тех пор мы открыли всех бенефициаров нашей компании и журналистам, которые обращались к нам с запросами соответствующими, и государственным органам. Не секрет, ни для кого не секрет, конечные владельцы компании МСЛ. Для этого нужно просто взять выписку из единого государственного реестра и посмотреть, кто является владельцем компании. Но, видимо, тот, кто составлял, тот, кто Включив компанию МСЛ в цей список, невнимательно изучал владельців компанії. Ми очень сподіваємося, що це недоразумение буде устранено. От станом на зараз, от сьогодні ввечері, завтра зранку, поки буде відповідь від президента України, поки буде якесь рішення ухвалене з вашого приводу, що вам не дають можливості зробити оці санкції і перебування в цьому санкційному списку для вас, як для бізнес. Ви знаєте, да, ви знаєте, во первых це удар по репутації компанії очень серйозний. Сегодня целый день мне звонили наши партнеры, которых у нас, кстати говоря, сотни, поставщики, контрагенты, и спрашивали, как же так, как компания с 45-летней историей, которая на деле доказала, что она в состоянии выполнять главную функцию, а именно перераспределять деньги в пользу государства, попала в санкционный список. Некоторые компании, которые не хотят разбираться в этом вопросе, просто отказываются от сотрудничества, но таких, к счастью, Uh, немного, Але для нас найбільший удар це удар по репутации. і uh, нам предстоїть, uh, uh, вот эту брешь. В будь-якому разі, ми будемо стежити за ситуацію, матимете можливість нам інформувати. Можна вже не по темі. У нас є хвилина часу. Ви взагалі азартна людина? Uh, ви знаєте, я... Uh, Іграю в наші лотереї, тому що вважаю, що вони очень качественные. Наприклад, лотерея Лито Забава в Україні проводиться уже более 15 лет. У нас на жаль не можна рекламувати. Вивчайте. Я чому запитав? Я скажу: ви на косні ставили? на Дніпро чи на Лацію на Дніпро? Ну, все бажаємо перемоги, перемоги нашій команді. Дякую вам за в нашій большое. програмі.